для бабушки. Идем. Итак, мы можем положить наши любимые бабушки. Носочки. Чтобы ей было. Можно положить еще теплые носочки. Бабушке мы положим обязательно красивую ночнушку. Полотенце. Для бабушки мы положим крем для рук. И мыло. Обязательно мы ей положим кружечку, чтобы она могла пить чай. Кружку и пачку чая, шоколадку. И у нас есть в этом году отдел, называется «Здоровье». Спасибо фармакону. Реклама пошла. Мы им положим вот. Что это? Комплевит кальций D3. Для лечения профилактики дефицита кальция. Обязательно нужно положить бабушке календарь и поздравительную открытку. Дорогая бабушка, с Новым годом! Здоровья тебе, светлой радости, добрых дней и душевного мира. Пусть этот год для тебя будет самым счастливым. Подарок готов? Все это сам вязал своими ручками, с любовью. Вы посмотрите, какая прелесть. О, Боже! А цвета, цвета-то какие! Это же вообще, ну это такая прелесть, красота. Да, это спасибо носочкам Табани. Да. Бабушки вяжут эти носочки сами своими руками. Дарить улыбку другим, дорогой бабушке, чтобы жила долго, была здоровой, счастливой и все время улыбалась. До этого дня мы друг друга не знали, мы виделись буквально пару раз. И так славно, что вы нас там смогли объединить. Мы нашли огромное количество друзей. Мы по максимуму вложились в него, каждый своим талантом, кто что мог. Я надеюсь, вы нас в этом немножко поддержите. Песенку мою про 5 минут. Но пока я песню пела, 5 минут уж пролетело. Новый год, часы 12 минут. Все талантливые, красивые, одухотворенные такие все. Но скрипка без подруги. Спасибо. Огромное спасибо всем детям. Счастья, здоровья, долгих лет. До свидания. Спасибо. Счастья, здоровья, успехов, учебе и во всем, во всем. Вам понравился концерт? Долгие годы, спасибо большое. Очень понравилось. Мы всем в учебе, здоровья, всего самого хорошего. Огромное спасибо, что не забыты мы. Второе, старое поколение забыто. Понравился вам концерт? Очень. Хорошо, спасибо. Очень понравилось. Спасибо. Очень понравилось. Благодарю ему. Хороший подарок. Надежда на то, что у всех у нас будет счастливый год впереди. Солнечный, крепкий, бодрый, яркий, как фейерверк. Всем счастливого Нового года!